GSM-сигнализации. Этими системами можно полностью управлять со смартфона. Они позволяют записывать пройденный маршрут и отслеживать местоположение автомобиля, управлять дистанционным запуском двигателя, получать информацию о статусах охраны как в приложении, так и звонком на ваш телефонный номер. Использование таких сигнализаций очень удобно. Для снятия с охраны нужно лишь открыть автомобиль, и при наличии метки он автоматически снимется с охраны. Обращайтесь к профессионалам компании Bastion, мы найдем лучшее решение для вашего автомобиля.